Дехто мріє про розкішного породистого кота, бажано з родословною. Хтось мріє заробити, плануючи розведення улюблених персів чи шотландців. Аліна Руденко, фелінолог, голова Асоціації любителів кішок Шакті, пояснила, хто займається племінним розведенням та яка небезпека криється у безвідповідальному ставленні до домашніх тварин. Когда вы приходите, предположим, в тот или иной питомник, либо видите объявление, хотите купить себе котенка, неважно какой породы, вы смотрите на его внешность. Вот то, что вы видите внешне, можете почувствовать запах, прикосновение, звук, то есть какой голос у котенка. Это есть фенотип. То есть есть фенотип и генотип. Вот генотип – это то, что в нем заложено. Когда вы видите фенотип, вроде как бы все хорошо, да, вот клинический котенок здоров, есть там подтверждение того или иного специалиста, врача, ветеринарной медицины, оно, соответственно, конечно, должно быть. Но помимо этого вы должны попросить у владелицы питомника, у заводчика этого котенка предоставить экспресс-тесты, на генетические патологии. Но если вы берете котенка как домашнего любимца, І речі не йде о прям розведення, тоді надавність експрес-тестов надпадає сама по собі. Фахівець зазначає, що племінне розведення покликане покращити популяцію чи окрему породу. Всі породні особливості мають отримати підтвердження експертів на спеціалізованих виставках. Багато думають о том, що престижно, кошечка радить котя та порода престижна. Це танський труд, це не престижно. Это очень серьезная работа над выведением принципиально положительного генетического материала. Пусть это будет грубо сказано, но для того, чтобы не угробить породу, для того, чтобы она не ушла в небытие, ею нужно заниматься. Если же просто человек купил себе котенка, вот он хочет, чтобы у кошечки были котята, или у котика были барышни-кошечки, у которых будут котята, он должен понимать, задать себе вопрос, зачем это нужно. По большому счету, эта ситуация не нужна совершенно ни одному, ни второму, потому что эти котята просто будут пополнять улицы, на этом все закончится. У них нет документального подтверждения, у них нет экспертной оценки. То есть они не имеют племенной ценности как таковой. То есть есть понятие племенной ценности. Это не значит, что животные беспородные хуже, а породистые животные хорошие. Нет, просто немножечко разные мотивации. Разные мотивационные ходы вот здесь вот включаются в этих аспектах. И соответственно, ни один нормальный заводчик не понесет свое животное для продажи на базар. Это исключено категорически. Животное может покинуть питомник только после двух прививок обязательных и последующего карантина в две недели. Если животное предлагается как домашний любимец, соответственно, должно быть стерилизовано или кастрировано. Коли вы забираете породы кошеня из розплідника, вам мають надати следующий пакет документов. Помимо ветеринарного паспорта, в котором стоят все необходимые печати, две прививки плюс бешенство обязательно наши законы этого требуют, это не обсуждается, я думаю, необходимые печати, подпись ветеринарного врача, так как вот кем сделана прививка, что она действительно была сделана, правильно оформленный паспорт дегерметизация и так далее. Помимо этого есть филинологическая документация, это э, родословная и э, трансфер, в котором вписано имя э, котенка, имя, имена родителей, дата рождения, ну все необходимые данные и владелец. Если купили котенка, взять эту родословную, отнести ее в клуб и, тот или иной показать. И филинолог, который либо председатель клуба, он уже ответит, наши это документы или наши. Какая бы эта система ни была оценивания, неважно в какой системе выдана родословная. Также по вот этим вот кличкам, по именам котов и кошек можно в принципе проверить, реальны ли они, или это просто выдумано и напечатано на листике, хотя такое тоже бывает. Аліна Руденко розповіла, що господарі розплідників стерилізують не тільки кішку, що вже виконала племінну програму, а й кошенят, які через незначні дефекти не можуть брати участь у виставках та племінному розведенні. Якщо з породними животними так должно присходить і так відбувається, тоді, Я думаю, що само себою не довжні бути стерилізовані. Це є контроль численності, то тобто починається з каждого чоловіка. Если же домус не стерилизуется или не кастрируется, то есть кот, кошка, в таком случае рано или поздно хозяева, когда кошка течет, коту они уже решаются, конечно же, ее с кем-то повязать, либо просто выпустить на улицу в свободное плавание для того, чтобы она сама решила свои проблемы. Это не есть правильно. Потом улицы пополняются бездомными животными, идет развитие тех или иных э, заболеваний, э, так называемых антропозонозов, которые э, между животным и человеком, вот как бы друг от друга, да, мы можем заразиться. Есть момент хламидиоза. Люди болеют хламидиозом и животные. То есть это очень страшная ситуация. Это не значит, что кошка заразит человека. Это значит, что если будет адекватный контроль численности на уровне каждого человека, то есть не просто вот придут, предположим, зоозащитники, заберут кошку, простерилизуют. Да это проще всего. Можно взять свое животное, пойти простерилизовать. Оно будет, у него будет улучшено качество жизни гораздо в несколько раз. Ветеринар Ігор Жирносік зазначив, що альтернативи стерилізації немає. Це стосується як домашніх, так і безпритульних тварин. На сьогоднішній день у нас питання стерилізації досить остро стоїть. Зв'язано пов це пов'язано з тим, що стоїмо стерилізації. Вона не може бути дешева, стерилізація, тому що затрати медикаментів, затрати наркоза, затрати роботи ветеринарних лікарів, вона, якщо вона якісна, вона не може бути дешева. І, чесно кажучи, не всі люди на сьогоднішній день можуть собі дозволити її робити. Але справа в тому, що коли людям починаєш пояснювати, ви готові тому, що кошеня буде 12 кошенят, і ви будете не знати, що з ними робити. Не готові. Ви готові бігати по городу, потім їх роздавати знайомим, друзям, не готові. А що ви будете робити? Задається питання. Топить? чи викидати на вулицю. От якщо людина не готова це все робити, вона знайде можливість провести стерилізацію. Якщо її всі, всі равно, її, ну байдуже, то краще б вона не заводила б тварину. Понимаєте? Тому е, нема. Альтернативи стерилізації. Є альтернатива друга. Якщо ми не можемо робити стерилізацію, ми не хочемо її робити, у нас нема коштів, значить ми не заводимо тварин. Контроль над тим, щоб містом не бігали безпритульні собаки та коти, починається з кожного господаря домашньої тварини. Будьте відповідальні.